Служи и за кого. Что я не поняла? За кого бы вы могли проголосовать в Верховную Раду? А, я хочу регионов партии. А как? Партия региона. За Крыму своих будем голосовать. За кого? Белоковича будем голосовать Яниковича. Если он нам добавит. За, за Януковича. А я за Бажанец буду голосовать, я за Януковича. Ну, вот за этого как его. А Юшенька, на наших лучше. Буду за Януковича. За Януковича. За Януковича. Янковича. За Януковича. За Янковича. Я за Януковича. Нуковича. Якуновича за за Яку... Якунович. Янковича. Я только Янковича. За Януковича? За Якуновича. За Янковича, За этого, <мазом> как его, Якубовича. За Якубовича. А в наверное. Буду Якуновича голосовать. <г> Якунович. За Януковича. За Януковича. Ну, я что, парки спасибо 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 добрый день молодые люди черноморка программа календарь скажите пожалуйста если бы выборы верховной рады украины были уже в это воскресенье за кого бы вы проголосовали еще не знаю Якунович. За Якунович. Якунович. За Якуновича. Якунович. кто то раз голосовал все время, не Якунович. прошел. Вот, Якунович. Это Это человек стабильный. Да, только Этот он. человек стабильный. Он тот раз, тот раз. Не, ну правильно, изменения не были, получилось. когда он был премьер-министром в лучшую сторону. Да.